Раздражающий звук номер 2 – шкрябание по тарелке. Когда вы случайно задеваете тарелку вилкой или ножом. Честно говоря, в моем представлении именно это самый раздражающий в мире звук. Также в списке хруст костяшками пальцев, покашливание, сопение и даже отрыжка, на которые я не обращаю внимания, но замечаю, как это может раздражать окружающих, особенно во время общения. И оказалось, что эти звуки вызывают повышение давления у слушателей, буквально провоцируют стресс, а это то, чего вам хочется меньше всего. Конечно, иногда такие звуки естественны. Иногда нам нужно прокашляться, но если в ходе беседы вы делаете это постоянно, это может ужасно раздражать.